А как? А как быть за такую реформу, если людям лечиться не... Я есть на такие условия, что ехать нужно неизвестно куда устраиваться, куда-то лечиться, вести деньги. И не все это могут сделать. А, допустим, детских врачей у нас нету, совсем не стало. А у детская нас, смертность он, не вырекла? Как у нас, допустим, мы приехали СТБ телеканал снимать, и девочка из сбора говорит, а я вынуждена была ехать в другой район рожать, потому что нет у нас детских врачей. И это не вина, допустим, Щербина, семейного врача, или того же Солодкого с нашего. Потому что они быстро переучены за полгода. А сами врачи детские говорят, невозможно за полгода, допустим, терапевта, хирурга или окулиста переучить, который захотел быть семейным врачом. Это не детский врач, это пародия. Вам неизвестны данные о детской смертности в вашем районе? Я знаю только отзывы, допустим, да. нашего врача Солодкова, Да. Он как отзывается об этом? Это говорит для... Ну так можно сказать, что дети брошены на произвол. Судьбы. Судьбы. Ну как сказать смертность? У кого я узнаю? Шурма мне правду скажет? Нет, конечно. Главврач мне побоится тоже сказать, потому что они ходят под, под страхом увольнения.